Снова, да, все видели и болельщики вы сами. При плотной обороне соперника мы пока еще не научились ее достаточно эффективно скрывать. Мы над этим работаем, работаем. С, с таких играх с такой плотной обороной соперника не может быть достаточно много голевых моментов, угроза дальних ударов и 2-3 тех моментов, которых у нас были в первом тайме, особенно не реализованы. В принципе, это должно было вылиться в результат. Но дальних ударов не было в первый тайм, особенно корректировали, говорили перед игрой, что это грозное оружие при этой холодной обороне. Плюс подача слона. Если в первом тайме мы за счет смены направления и достаточно широкой игры на флангах, это у нас проходило, то во втором тайме, пытаясь быстрее забить мяч, э комкали немного игру, и таких явных голевых моментов уже не было. Давление было, э э владение мячом и территориально тоже было, но уже таких моментов голевых не создавали только вследствие того, что хотели быстрее забить упрекнуть самоотдачу, упрекнуть нежелание никого из ребят у меня язык не поднимется, но повторюсь, футбол тем и хорош, что нужно забивать пока вот эта черная полоса нас не отпустит без голевая пока мы не научимся э, каждому моменту голевому относиться как к последнему э, тяжело будет выйти из этой ситуации, но единственный путь, который остается всей нашей команде, и ребята это понимают это стиснуть зубы и работать через тренировки только через тренировки пойдет результат поэтому мы благодарны болельщикам, которые гнали вперед я благодарен ребятам за самоотдачу, но повторюсь, класс он сказывается тогда, когда иначе все-таки ворот. Над этим мы будем работать.